Все знают, насколько важна игра и в Александрии, и в Севильи, поэтому это два шага, которые, из которых можем попасть в финал, что Кубка Украины, что в финале Лиги Европы. А дальше там посмотрим. Ну, давайте сыграем сначала Александрию, потом в Одессу, потом Севилью, потом в Динамо, потом Севилью и идем шаг по шагу. Ну, знаете, много перелета, много э, много поездки. Но это все забываешь, когда хорошее настроение. После Браги, конечно, забились. Забыли, сколько летели, куда летели. Поэтому, когда победа, все забивается. Когда плохой результат, конечно, будет еще больше. Поэтому сила есть. Футболистов много. Мы сейчас увидели с Олимпинком, что у нас не 11 человек, а 22 человека, которые могут видеть в любое время и показать хороший шахтеровский футбол. И выиграть игру. Савелия команда, которая выиграла много раз Лигу Европы, Кубок Уэйфа. Команда, которая находится на седьмой позиции чемпионата Испании, но это ничего не значит. Команда, которая заслуживает уважения. Тренер хороший у них, футболисты индивидуальные хорошие. Поэтому у них есть коноплянка, которая может дать очень много важных информаций по шахтеру. Но все-таки поле покажет. Две игры, я верю в свою команду, шансы 50 на 50. Да, когда, когда играешь два, два полуфинала, конечно, приятно. И и бывает и адреналин хороший, и атмосфера хорошая. И смотрите, сколько журналистов сегодня. Два месяца назад было пять человек, сегодня уже 25. Это приятно очень. Это значит, что хорошо, шахтер хорошо играет и все у него хорошо получается. Но у нас нет проблем, когда играем в Европу, Лигу, или Лигу Европы, или Лигу чемпионов в Все болеют за нас. Но все-таки главная причина была, чтобы не летели с Запорожья в поэтому потому что нам там Севилья сразу. То есть перед этим Севилья, чтобы не теряли э, время. Угу. Один пролет много значит. Поэтому я верю, что будет хороший, настоящий дерби. И пусть э, люди с любого, то есть болельщики выбирают, за кого болеть. Без этой команды, без премьера президента я бы не сделал вот то, что сделал. Я ни команда. Поэтому, когда есть хороший фундамент, который президент построил, есть, есть и остальное. И это видно на поле, и это видно по результату.